Так, приветствую, друзья. Сейчас третий раздел второй части с курса по руководству по ремонту и привлечению клиентов на холодильнике. Итак, в этом разделе мы с вами разберем Яндекс.Директ и настройку его и настройку Google AdWords. То есть, что это такое? Это контекстная реклама. То есть, допустим, я человек обычный, когда у меня сломался холодильник, что я делаю? Я захожу в интернет и ищу, например, мастер холодильника на дом. Допустим, вот так вот я ввел мастер холодильника на дом. В интер нажал, и у меня открывается то есть первые холодильники для дома в наличии, но это она просто плохо. Давайте другой запрос введем. Вызвать мастера по ремонту холодильников недорого. Вот у нас выпадает самая первая строчка, написано реклама. То есть вызвать мастера по холодильникам, цены 500 рублей. То есть вот эти три первые позиции, это у нас все реклама. Заходим сюда и вот видим, что номер телефона. То есть надо, чтобы ваш сайт здесь был, который вы скопировали в прошлом уроке. То есть я буду сейчас на примере своего сайта показывать. То есть где он у меня? Холодильник Челябинск.ру. Вот мой сайт, который я за косарь скопировал. Итак, идем. Что нам нужно, чтобы вот мы сюда попали? То есть нам нужны вот эти первые три строчки, потому что когда человек ведет вот этот вот запрос поисковый, то он кликнет, соответственно, кто ему первый самый попадется. Либо кто-то на первой странице, либо здесь, либо здесь, либо здесь, либо здесь. Нам надо, чтобы он кликал на нас, соответственно, чтобы вот у нас максимально совпадало по запросу. То есть здесь, вот как я ввел, вызвать мастера по ремонту холодильников. То есть вызвать мастера по холодильникам, цены всего от 500 рублей. Все. Значит, что мы для этого делаем? Друзья, может это, конечно, показаться сложным для новичка. Я сам проходил обучение по этому делу, но я вам скажу одно, что я вам сейчас не буду показывать, как учить. Все просто делайте под копирку. Уверяю вас, что вы потратите минут 30 и у вас все получится. То есть просто за мной следуйте и все. Прям пошагово останавливайте видео и настраивайте рекламу. Итак, поехали. Что нам нужно, чтобы создать вот эту рекламу? Берем, заходим в Яндекс.Директ. Вот контекстная реклама в Яндексе. Здесь я уже зареган, у меня вон 475 рублей на счету лежит. Я отсюда сейчас выйду. Вот вы когда сюда зашли, у вас будет вот такая вот тут даже написано, вот компьютерный, разместить рекламу. Все, здесь регистрируемся, то есть регистрация очень простая, стандартная Яндекса, имя, фамилия, логин, пароль, сами себе знаете, сами себе делаете. Берем, размещаем рекламу, то есть входим, у вас будет создание компании, вам надо нажать на мои компании и загрузить Excel файл, то есть вот здесь вот будет у вас мои компании, вниз переходим, у меня просто много здесь компаний, которым я рекламирую, кстати, на мой сайт по обучению, вот они у меня по всем регионам сделаны. Здесь у нас есть управление компанией с помощью XLS и XLSX, то есть нажимаем сюда, все. Загрузка из XLS и XLX. Вам будет
вот ниже вы найдете файл, он будет называться ремонт холодильника в формате Excel. То есть вот он Excel, то есть вот, Excel, вот он, это стандартная таблица. То есть у вас будет файл ремонт холодильника. Это мы пока все закрываем. Так, объявление, Яндекс.Директ. Заходим на ремонт холодильника, где у нас тут обучение ремонт холодильников. Вот, ремонт холодильников. То есть вот у нас много будет здесь символов, делаем выше. Что это такое? То есть это файлик, который вам нужно будет загрузить именно туда. Этот файлик, это я его настраивал, то есть он настроен для рекламной кампании в Яндекс.Директе. То есть вот предложение текстового блока для рекламной кампании. Что вам нужно здесь изменить некоторые моменты, потому что я настраивал на свой город, то есть на Челябинск. Вам нужно будет сделать кое-что, чтобы настроить на свой город. То есть мы берем, выделяем столбец, то есть вверх мы сделали, 7-й столбец выделили, вот он желтым цветом выделен. Нажимаем справа найти, выделить, то есть все под копирку делаете. Заменить, здесь пишем Челябинск, здесь так без пробелов. Здесь заменяем на Ростов. Заменить все, пишем. Все готово, сделано, замен 28. То есть посмотрим. Вот у меня, например, здесь недорогой ремонт холодильника, минус Челябинск был, минус Челябинске. Тут у нас он с падежами даже заменяется сразу. То есть было минус Челябинске, стало минус Ростове. То есть вот это мы сделали в этом. Переходим в следующее. То есть это, сейчас объясню суть. Это фраза. Это то, что человек вводит в поисковый запрос. То есть он может вводить Авито ремонт холодильников, да, вот, например, в Яндексе мы введем Авито ремонт холодильников. Видите, у нас получилось то, что Авито ремонт холодильников. Ну вот снизу, допустим, вот мы ввели Авито, но нам показывается ремонт холодильников ВКонтакте, допустим. То есть это кто-то рекламирует свою группу. То есть заходим сюда, с нижнего тагила, причем это очень плохо настроена рекламная кампания, он просто сливает свои деньги. Вот здесь группа, то есть вот. Либо же запчасти для холодильника. Ну вот эта вся реклама, то есть она идет. То есть вот здесь может быть этот файлик будет почищен, как бы, так что снова все то же самое делайте и все. Вот, допустим, ремонт холодильника Саратов своими руками. Саратов это марка, это не город, это марка холодильника. Ремонт холодильника Полюс, ремонт холодильника Магазин, там, ремонт стиральных холодильников, даже так вот люди вводят. Ремонт света в холодильнике, то есть ремонт холодильников, машин немного. То есть это все ключи, которые вводят люди в поисковый запрос. Как отремонтировать, вот, ну, скажем так, вызвать ремонтника по холодильному оборудованию. Может быть, даже это так. То есть у нас тут все равно, видите, реклама будет, но здесь неправильно настроена рекламная кампания, поэтому все так печально. У нас вообще выпадает объявления, которые не связаны с ремонтом. Так, с этим разобрались, значит. Так, вот эту закроем, она сейчас нам ни к чему. Переходим к следующему. Заголовок. Заголовок объявления. То есть, что это такое? Заголовок объявления. Просто ремонт холодильника недорого введу. Вот у нас вышли объявления. Так, даже пример это нормально показать. Ремонт холодильника в Челябинске. Так, ремонт холодильника просто. Вот у нас вышли.
нормальное объявление, в принципе. Нижний Тагил почему-то у меня здесь, я вообще не понимаю. Я в Челябинске нахожусь, такой ничего, Нижний Тагил. Это люди, человек, который настраивал рекламную кампанию в Нижнем Тагиле, просто решил поделиться деньгами со всей Россией, видимо. Ну ладно, что ж его дело. То есть вот, вот это у нас заголовок. Вот он у нас синеньким отмечен, написано заголовок. То есть, что мы тут делаем? У меня здесь тоже встречается Челябинск. Мы берем, найти, выделить, заменяем, точно так же заменяем. На Ростов, пускай будет. Типа я в Ростове. Видите, замена 66 сделано. То есть у меня было ремонт холодильников в Челябинск, сейчас Ростов. То есть у меня уже здесь будет показано ремонт холодильников Ростов. Следующее, текст. Текст объявления — это что написано под объявлением, то есть под сайтом и рекламой. То есть вот оно, текст объявления. Выезд бесплатный, гарантия до 2 года, Нижний Тагил, скидки до 15%. У меня также написано, то есть здесь свои предложения уникальные. Тут чем больше букв, тем лучше, можно добавить, допустим. Но я максимально добавлю вам, но чтобы на город хватало. То есть звоните, недорого, бесплатный выезд. Сразу хочу отметить, что в заголовке максимальная длина текста 35, выше 35 уже Яндекс не пропустит, а в тексте 75. Ну вот здесь можно посмотреть, у нас заголовок 28 символов и текст 50. То есть здесь то же самое делаем, найти, выделить, Челябинск, заменяем на Ростов, сделаем 89 замен. Так, переходим дальше. Ссылка. То есть в прошлом уроке вы себе скопировали, значит, сайт, фрилансер вам скопировал, то есть вот, ну, как бы какой-то ваш сайт, который там ремонт холодильника Ростов, допустим, чтобы у меня ремонт холодильника Челябинск. То есть берем вот это, копируем, так, идем сюда, ссылку берем, вот это все удаляем и вставляем наш текст. У нас вот эти символы, они латиницей. Это то же самое, что ремонт холодильника ремонт. То же самое, что это, просто не написано латиницей, просто у них код другой. То есть если мы сюда вставим, я сейчас с Excel, то есть вот я скопировал, копировать, так, вставить, то есть вот у нас вот эти символы. Нажмем Enter, он у нас все равно перейдет на наш сайт. То есть это одно и то же. То есть вот мы сюда его скопировали, ссылку, вот она у нас есть, берем, нажимаем на зеленый квадратик такой, который на стыке стоит вот этого креста, нажимаем его, зажимаем, не отпускаем левую клавишу и просто вниз тянем на все 259 объявлений, у нас автоматически заменяется здесь. Так, регион оставляем Челябинск, я потом покажу, как его менять, потому что там есть один момент, просто его оставляйте и все. Так, вот идем дальше, значит. Заголовок. Заголовок быстрых ссылок. То есть заголовок быстрых ссылок. Что это такое? Идем опять в Яндекс для примера. Вот видите, ремонт холодильника, то есть это ссылка, куда можно нажать условия бесплатной диагностики, выезд на дом, звони. То есть вот они у нас открываются все эти. Отдельно, короче, все открываются ссылки. Ну, сейчас, в принципе, это нам не надо. Я просто вам для примера решил показать, что это такое. То есть вот это быстрые ссылки. То есть у них текст первый идет. Здесь, значит, идет текст ремонт холодильника, условия бесплатной диагностики, выезд на дом и звони. У нас здесь гарантия 1 год, подробный прайс, отзывы, контакты. То есть для чего они нужны? Может быть, у вас там не гарантия будет, может что-то другое. Сейчас подберем. Смотрите, первое у нас в моем заголовке будет, то есть это какой-то раздел на моем сайте. То есть когда он скопирует сайт, там тоже какие-то будут разделы. Вот у меня, например, есть раздел бытовые холодильники. Я сюда перехожу, то есть здесь
Ну, зачем, прежде всего, сейчас объясню, быстрые ссылки нужны. На какое объявление вы, например, нажмете? На вот это, которое маленькое место занимает, или вот это, которое побольше? Ну, стандартно, как бы, всегда человек нажимает на то объявление, которое больше. То есть оно больше объявление, то есть его лучше видно, поэтому он сюда нажимает. Так, берем, значит, наш сайт ремонт бытовые холодильники, вот это копируем. Да, вот бытовые холодильники, у нас будет первыми. Здесь за место гарантии 1 год пишем бытовые холодильники. Вот эти две палочки, это означают пробелы. Они ставятся, скажем так, если вдруг вы их удалили, клавиша Enter на клавиатуре и клавиша E. Между ними вот такая вот палочка. То есть переводим на английский язык. То есть вот эти палочки идут по английскому языку. И Shift зажимаем, и вот они у нас пошли вертикальные палки. То есть вот эти у нас, они служат в качестве пробела. То есть вот у нас вот это вот место, это и есть вот эти палочки. Потом следующее, значит, у меня будет марки холодильников, пускай будет отдельным этим. Марки холодильников. То есть вот тут не подробный прайс, а марки холодильников будет. Так, пишу. Марки холодильников. Потом будут у меня цены и контакты. Цены и контакты остаются. Так, потом адреса быстрых ссылок. То есть вот это все удаляем. Точнее, у вас тут, наверное, ничего не будет. Я, наверное, удалю все. Так. Значит, у нас были первые бытовые холодильники. Копируем адреса быстрых ссылок. Здесь нажимаем просто правой кнопкой, если вы там, или я просто Ctrl-V нажимаю, то есть вставить. Опять две вертикальные палочки на английском языке. Вот у нас первая ссылка получилась. Потом идем на марку холодильников, тогда у нас вторая ссылка. Потом опять вертикальные палочки. Цены ставим, вот они появились, потом опять вертикальные палочки и контакты. Это тоже вертикальные палочки, все, сохраняем, то есть просто переделаем сюда. Вот у нас ссылка поменялась, берем эту ссылку и также вниз просто переделываем. Вот они у нас все переделали. Все, значит, в принципе, настройка у нас закончена, ничего сложного, как я говорил, нет. Если что, мотайте просто назад и смотрите заново. Так, файл сохранить как, обзор. То есть я его заменю, ремонт холодильников 1. Так, заменить. Да. Теперь мы идем в Яндекс.Директ, выбираем файл. Здесь, значит, мы ремонт холодильников, ну вот то, что вы заменили. Вот она у нас грузится. Устанавливаем единый регион для всех объявлений. Уточняем. То есть вы делаете на свой город. То есть здесь Россия, регионы, Урал я выбираю. У меня Челябинск, я Челябинскую область ставлю. И город Челябинск. Все, сохранить. То есть у меня Челябинск получилось. Создать новую компанию обязательно. Отправлять новое объявление на модерацию. Так, галочку ставим. Все, продолжить. Выбран единый регион для этих. Это то, что мы выбрали Челябинск. Окей, все правильно. То есть вы выбираете свой голос. Необходимо
подтвердить согласие с условием размещения рекламы. То есть согласен. Вот смотрите, если у вас баллов не будет, не, хотя у вас будет баллов, то есть тут 3 у вас тоже будет где-то 3500 из 10 тысяч, они просто со временем набираются. То есть у нас будет 248 объявлений, 248 фраз. Сейчас это все покажу. То есть применить. Все, у нас компания создалась. Так, грузится. Сейчас покажу, что делать нам дальше. Загрузка успешно завершена. Перейти в компанию. Название компании меняем на свою. Ремонт холодильников. Курс. Ну, я просто так для себя назвал. Вы просто ремонт холодильников. Название клиента ставите свое имя, если хотите. Так, начало не трогаем. Уведомления не трогаем. СМС уведомления можете свой номер телефона поставить. Так, стратегия. Вот тут обязательно ставить изменить. Так, только на поисках. Кликаю. Так, ручное управление ставками. Так, да, здесь ничего не меняем. Так, сейчас, секунду. Да, друзья, извините, тут чуть-чуть поменялось настройки. Так, стратегию мы, значит, заходим. Только на поиске мы делаем показывать в минимально возможной позиции спецразмещений и гарантий. То есть вот в этом это нам нужно. То есть это по минимальной цене мы будем показываться вот в первой и второй строчке. Там. Так, сохранить. Значит, сохраняем. Корректировки ставок. Мобильные. Ну, в принципе, все. Не надо нам ничего. Временной таргетинг. Смотрите. Временной таргетинг — это когда ваше объявление будет по этим вопросам показываться. То есть я думаю, что ночью никто ремонтом холодильника не будем заниматься. То есть мы вот это все убираем. То есть вообще просто галочки снимаем. То есть с 3 до 4, с 4 до 5, с 6 до 7, с 7 до 8. Допустим, у вас рабочий день, если с 8 начинается, и, допустим, до 22. То есть вот это все убираем, сохраняем. Так, с понедельника по воскресенье с 8 до 22. Время московское. Так, расширенный географический таргетинг. Это значит то, что, например, дочка, допустим, у матери сломался холодильник, да? Дочка находится сама в каком-нибудь в Москве, а мать находится в Ростове. Дочка хочет посмотреть из Москвы, кто может помочь ее маме. То есть она вводит в Москве ремонт холодильников Ростов, и ей показывается ваше объявление. То есть, в принципе, да, пускай здесь остается, это хорошая штука. Потом единый регион показывает для всех объявлений, оставляем Челябинск, единый адрес и телефон. Вот это нажимаем «Да», здесь указываем, то есть это карточка, то есть она вот у нас на поиске, вот здесь вот контактная информация, то есть вот она. Номер телефона у вас сразу здесь будет виден, то есть это хорошая штука, ее надо настроить. То есть Россия, город Ростов, ну, телефон города, тут телефон, там 5555, название компании, Супер Холод. Я, к примеру, время работы с понедельника по воскресенье с 8 утра до
8 утра до 22 вечера, улица Ленина, дом 2, ну я допустим просто корпус 2, офис 2. E-mail, там свой указывайте e-mail. Ну, алгоритм, там подробные о товаре, подробные об услуге, если хотите, можете сделать. Так, минус слова. Здесь, значит, я вам минус слова в этом укажу в текстовом формате. Вы их увидите. То есть они будут ниже в тексте. Посмотрите, там прям будут минус слова. Так, значит, показы по дополнительным релевантным фразам. Здесь ставим галочку, ставим 0, 10%. Так. То есть минимальный. Раньше можно было убрать, сейчас уже нельзя убрать. Тут немножко нам Яндекс хочет подзаработать денег, но это ставим на минималку. Мониторинг сайта. Это если мы метрику будем устанавливать, но сейчас я не буду ее разбирать, это немножко посложнее, так что ничего не надо. Так, все, сохраняем. При сохранении единой контактной будет, то есть единая контактная информация будет у всех объявлений, да, все у нас нормально. То есть вот сейчас сохраняется, сейчас перейдет на новую. Вот у нас получается компонент ремонт холодильников и курс. Сейчас мы смотрим. Мастер ремонт холодильников. Здесь у нас будет указываться наш сайт. Не обращайте внимания, что он так написан. На поиске он будет нормально. То есть у нас вот так вот он будет показываться. Видите, у нас мастер по ремонту холодильника, 300 рублей. Тут будет наш сайт. Это сейчас просто объявление на модерации, это исправится. Там все будет нормально. То есть будет вот так вот написано: ремонт холодильника Челябинск.рф. Потом звоните, гарантия 1 год, подробный прайс, отзывы, контакты. То есть это вот что я указывал, контактная информация, то есть вот это я вводил, все. И здесь клики, цена клика, то есть это тоже не обращайте внимания, на самом деле цена клика будет порядка 10-20 рублей. Здесь просто она указана, когда только отправляешь на модерацию, и цена клика она очень-очень большая, не знаю из-за чего. Ну вот будет где-то примерно 11.50, вот какие-нибудь вот такие вот цифры, вот 6, 10, 17, 20. То есть чем больше, например, вот чем больше людей вводит слово, допустим, ремонт холодильника, то есть вызвать ремонтника по холодильному оборудованию нас вело, допустим, в месяц 5 человек, цена клика у него будет маленькая, потому что всего 5 человек интересовались, то есть 5 раз показалось объявление. А если вводит, например, человек ремонт холодильника, это вводит людей, допустим, в моем городе, около 5000 раз. Соответственно, цена у объявления будет выше, потому что людей намного больше. Вот. То есть потом, что мы делаем? Это ваш аккаунт, ваш полностью, то есть никто вам ничего не делает. Так, я тут остановлю показу, потому что оно мне может все денежки съесть. Мне это не надо. Я перехожу в мои компании. Так, вот у меня где-то тут она внизу будет. Вот она, ремонт холодильников курс. Здесь я, значит, общий счет беру и доплачиваю денежки. То есть вы тут платите, возьмите для начала 1000 рублей, закиньте на счет и посмотрите, сколько у вас заказов пойдут с сайта. То есть мне ваш логин, пароль не нужен, это вы с Яндексом уже работаете.
Вот. Сейчас переходим к Google AdWords.